Это выхлоп. Валифлекс. Заход с кухни. Заход с подвала. Точка. Здесь темно, стояк. Точка. Пневмосок. Точка. Второй этаж. Точка. Точка. Еще одна точка. Стояк с мансарды. На мансарде 2 точки. Еще одна точка. Это стояк там, где темное помещение. С мансарды стояк 1. Врезка, магистраль 2-го этажа. И вот там стояк у нас 2-й. То есть на мансарде 2 точки с раздельными стояками. Это шахта с красными трубами, с канализационными, с вентиляционными, вернее. И еще одна точка там. Итак, мы закончили очередной объект. Дом на 500 квадратов где-то, да, у нас? Здесь будет стоять пылесос Вакуфлот двухмоторный. У нас получилось 10 точек. 1 совок, 1 валифлекс. У тебя получилось 11 точек, да, гараж не забыли. Ну и в гараже, в самом месте, где будет располагаться агрегат, еще будет дополнительная такая сервисная точка гаражная. Типа. Всем спасибо.